Беринговое море – это полузамкнутое море Тихого океана. Она расположена между материками Евразия на западе и Северная Америка на востоке. Название моря связано с именем русского мореплавателя Витуса Беринга, который исследовал это море в XVIII веке. Площадь моря составляет 2 миллиона 315 тысячи квадратных километров. Объем воды моря составляет 3 миллиона 795 тысяч кубических километров. Максимальная глубина моря 5500 метров. Беринговое море отделено от Тихого океана островами Алеутского и Командорского архипелагов. Море сообщается с Чукотским морем и Северным Ледовитым океаном через Берингов пролив. Благодаря совпадению климатических и географических условий, Беринговое море является одним из наиболее богатых районов для промысла водных биоресурсов в Мировом океане.